Когда? Конец пельс. Куда шел? Пошел. пошел. Не останавливаться, двигаемся, Поднялся. двигаемся. пошел. Пошел. Остановить, спасать больше нет. Вот. Второе, значит, прикрываем себя коленом. Дальше. Определяем. Жив, не жив. Помощь. Опускаемся на колено. Второе колено. Введение прямого огня. То есть там, где поражение крайне вероятное. Люди должны быть готовы к тому, чтобы в любой момент... Понесли? Не забывайте. Значит, если пренебречь этим правилам, этим, так сказать, приоритетом, э, значит, э, ну, у нас при, принята такая символика. Слава Украине! Героям слава! Слава Украине! Смерть, Смерть! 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 врагам! Огонь! В огонь! Попали! Ну это не то слово, это слава, просто. Слава героям! Красота. Смерть врагам! Еще раз крикнули бы на камеру. Мы одни из первых в Украине начали целенаправленно готовить партизанское движение. Если на начальном этапе у нас было более сотни людей, которые входили в партизанские отряды, то на сегодняшний день только в одном из регионов Киевской области это уже более 10 тысяч подготовленных бойцов. Подготовку партизанского движения ведут военные профессионалы, то есть это кадровые офицеры, которые имеют за своими плечами боевой опыт в горячих точках мира. Все. Все, да? То есть мы готовим к войне. То есть мы их готовим, как я сказал в самом начале, это во время оккупации или вторжения российских войск, в данном случае, это выжить в военных условиях и уничтожить врага. Вот основная цель. То есть чтобы наш солдат, наш доброволец, наш партизан остался жив, а враг был либо захвачен в плен, либо обезврежен, а если он будет оказывать сопротивление, значит он должен быть уничтожен. То есть никаких зеленых человечеков по территории нашей страны ходить не должно. Плен.